Добрый день. Вот сегодня делаем гудок. Если кто встречал, нажимаешь, машина не гудит. Я все уже вскрыл, все открыл. Причину нашел. Причина в этом. Улитка. Здесь внутри лента есть. Она закручивается на обе стороны равномерно. Ну, на сколько-то оборотов сюда, на сколько-то оборотов туда. Каким-то образом он у нас порвался и гудок пропал. Ну, тут не только гудок, это тут вся система, аудиосистема, например. Увеличение, уменьшение громкости, переключение, ну, магнитола. Но у нас его нету, без кнопки, без ничего. Простенькая комплектация. Вот как и она разбирается. Это снимается. Я ее снял уже, но тут немножко усилий нужно, чтобы открыть ее. Здесь тоже на 19 откручиваешься и вынимаешь руль. У меня, так как все подготовлено, все легко вынимается. А так не так легко. Немножко нужно опустить.